Итак, это обзор чайника Китфорт КТ-6162. Самый простой чайник. Металлический корпус. Здесь идет металлическая вставка специально, чтобы вода не соприкасалась с пластиком. Защелкивается, если надавить. Он идет для дачи, для дома, кому как, для чего. 2 литра объем вместительный. И у него удобная большая горлышко, то есть можно вот так вот мыть, то что удобно. Чай заваривать. Будем сейчас заваривать чай. Налью полный чайник. Пока он заваривается, смотрим, что сделал Китфорт. Приходят такие нитки от этой фирмы. Также вот такие вот акции. Коллекцию мультиков вот можно собрать. По звуку он очень тихий. Почти не слышно, как сарказм. Индикатор. Сколько по времени? Полный чайник закипает. Почти уже все.
примерно 6 минут он закипает, получается. 6-7 минут. Подключился. Сейчас попробуем функцию отключения, то что, допустим, все, да, он нет. Действительно. Завариваем чай. Все. Готово. Чайник простой, но со своими функциями справляется.